Привет, это Salesmania. Узнай что-то новое, подпишись, расшарь и лайкни. Не жлобся на подписке. И не держи информацию в себе, как делаю я со всеми делюсь. Константин, добрый день. Сейчас я вам покажу, как удалось сделать работу файла, в котором есть и обнаружились одинаковые штрих-кода на разные позиции. На код 1С на лист я внес наименование и название компании-поставщика, бренд Philips, видите, тут знаменитые такие, город мастеров, ну и так далее. Это кто вам поставляет какие бренды. На листе штрих-код ввел штрих-код, наименование. И на свое усмотрение, так как вы мне прайс-лист сбросили без цен, я поставил просто так цены, чтобы вы видели, для примера. Теперь вот откуда берутся одинаковые штрих-кода, вот здесь, если мы посмотрим, например, вот смотрите, видите, 353, 9888. И этот штрих-код, он одинаковый. Приключения Земля, Ленинсберги, вот это вот наименование. Ну а штрих-код по вашему прайсу у этой позиции разный. Как правило, я делаю вывод, что это две разных, какими-то небольшими отличиями вещи, ну там игрушка или что это, не знаю. Но вы занесли это под один штрих-код. Может такое происходить. Таким образом, нам нужно посмотреть, как это будет работать. Вот пришел к вам, допустим, покупатель. Но утро вы открыли магазин, взвели на новый чек, потому что первый покупатель будет, естественно, первый чек. И мы сканируем. Сканируем, мы, допустим, он взял мелки для рисования в ванной и покупает. Вот. Он купил. Тут видно, что штрих-код такой-то, ваш штрих-код. Наименование продукции имеет на конце штрих-код из завода-производителя. Это бренд. Одна штука, 600 рублей, допустим. Если мы пойдем на лист сравнения, мы видим, что напротив этой позиции эта покупка отражена. Одна штука куплена. На складе у вас значилось 2 штуки. Значит, одна у вас осталась. Продолжаем дальше. Теперь, смотрите, сейчас я отсканирую пирамидки на доске Мелисса и Дог. Соответственно, у нее будет несколько штрих-кодов. Вот, посмотрите. Вот, она у вас зарегистрирована как 2 штрих-кодами. И таблица спрашивает, для данного штрих-кода имеется несколько SKU. Хотите выбрать? Да. Вы выбираете, нажимаете, он вам выдает выбор, какой именно продукт вы хотите на расход пустить. Смотрите, вам, допустим, клиент дал 94, вот эту вот позицию. По штрих-коду определяете. Вы ее выбрали, нажимаете, и он у вас спрашивает, что на листке остаток склада, они же тоже числятся 2 штуки. И вот он подсказывает, что сейчас вы посканируете вот это вот 794. И вам ее и нужно выбрать здесь. Тоже нажали ее. И окей. Таким образом вы поставили вот этот продукт на расход. И на листе сравнения он у вас отмечает именно вот эту вот 794 на расход. Продолжаем дальше. Приходит второй покупатель. Вы делаете кнопочку, нажимаете новый чек и сканируете следующую позицию. Набор перманентных маркеров. На листе сравнения он тоже отмечается на минус. Если мы зайдем на листы итоги, первый покупатель, первый чек было вот этот ассортимент, сумма первого чека такая, сумма второго чека такая. Есть еще интересная штука. У вас клиент хочет купить сразу много, допустим, 100 штук чего-то одного. Каждый раз вам 100 штук здесь вот сканировать неудобно. Поэтому, к примеру, у вас человек подходит, и у вас вот в таблице есть сумка My Toys, ее на остатках очень много. Для того, чтобы пробить сразу одним кликом и отметить несколько штук, смотрите, что нужно сделать. Здесь вот кнопка написана «Включен перевод курсора на новую строку». Когда вы сканируете, он здесь автоматически у вас отбивает 1 штуку и автоматически перескакивает на рабочую ячейку для следующего сканирования. Если вы нажмете на эту кнопку и вернетесь опять на начало сканирования, то когда вы сканируете, у вас курсор не отметит здесь единичку, а здесь задержится. Вот смотрите, что происходит. Отсканировал. Видите, он задержался. И мне, допустим, нужно взять 50 штук. Я нажимаю 50 штук, отметилось. Он автоматически считает общую сумму. Если мы пойдем на лист сравнения, вот у вас на складе 1746, а у вас купили 50. Он остаток вам написал здесь. Идете на лист итоги. Вот он у вас 50 штук этих и отметил. Идете на лист данные. У вас здесь курсор опять ввелся в систему. Если вы хотите считать дальше по 1 штучке, опять нажимаете, не забывайте эту кнопочку. Возвращаетесь сюда и дальше спокойно можете
К примеру, вам подошел третий покупатель, новый чек. И сейчас он покупает опять продукцию, а она вас пишет, что на один штрих-код занесено несколько SKU. Да, нажимаете, смотрите, ага, вот они какие, у меня есть 3 вида. Смотрите опять-таки на самой продукции, какой штрих-код написан. 444, 023 или 190 на конце. Выбираете ее, вот 190, допустим, на конце, нажали. Здесь тоже он на остатках, тоже 190 и нужно списать. Выделяете эту ячейку, нажали. И все, у вас опять срослось, что третий покупатель купил Nordmann, поставщик, утепленные сапоги на такую сумму. На сравнение это тоже будет от 8 штучек у вас. Одна штучка списалась. Идете на итоги. Третий покупатель совершил вот эту покупку. И за целый день, видите, 28 число сегодня. Она здесь автоматически, эта дата меняется на текущую дату. И получается, за целую смену у вас здесь будет образовываться вот это вот расход. Вы его потом просто берете, вот так вот, копируете и сохраняете в любую книгу Excel. Дату вот здесь вот можете написать, что дата там 28-10 число. Либо вот здесь присвоите дату. Но это дальше это уже другая тема. Сейчас это не задача данного файла. И когда вы завершаете смену, вам нужно нажать листочек данные, нажать фильтры, нажать вот эти вот фильтры и убрать пустые. Посмотреть чисто выдержку по продажам. Вот вам продажи все эти вышли. И вам вот этот остаток нужно будет перенести сюда как числовое значение. А вот эти все данные удалить и ввести систему заново в рабочее состояние. Каким образом это делать? Берете просто-напросто, становитесь вот сюда, до конца выделяете весь массив и delete. Все. Возвращайтесь, у вас здесь все пусто, система чистая, сюда возвращайтесь, эти данные тоже очищаете, становитесь, и здесь не забывайте ставить нолик для начала завтрашнего рабочего дня. Вот, собственно, что я вам хотел показать. Спасибо за внимание.